Всем здравствуйте! Вас приветствует Маруся на своем канале. В этом видео хочу с вами поделиться информацией о лекарственном растении истот тонколистный, или так называемый истот обыкновенный. Это растение является в научной медицине лечебным, но используется в основе в научной медицине истот сибирский или тонколистный, вот как раз о котором мы сегодня будем говорить. Существуют и другие виды истота. Есть истот хохлатый. Он похож, но у него цвет другой немножечко. И они, кстати, все немножко чем-то отличаются. Вот оно вот так вот выглядит, это растение. Кстати, чаще всего оно встречается в лесу, при лесе, на опушке леса. Чаще всего встретите вы его. На лугах вы его не встретите. Оно любит такое тенистое место, более такое ближе к лесу. В лесу можно встретить. Вот смотрите, у него вот такие вот интересные цветы. Они полностью не раскрываются. У хохлатого вот здесь вот на цветочках еще дополнительно есть такой как бы хохолочек, поэтому он и называется хохлатый. А тонколистный, вот он такой вот тоненький листочек по самому растению вдоль всего стебля идут, вот видите, полностью прям тоненькие листочки. И уже вот тут выходит колосочек. Цветочки смотрят вниз, верхние могут подняться наверх. Потом они опускаются. Растение уникально тем, что оно содержит очень много сапонинов. Сапонины способствуют усилению серекции бронхиальных желез, тем самым способствуют хорошему отведению мокроты. И именно этим и ценен истот. То, что он способен выводить мокроту, как отхаркивающее. Выводит вот эти все накопившиеся в бронхах, в легких отложения. Его даже сравнивают с алтеем. Вот алтей у нас очень хорошо выводит из бронхов мокроту. Истот еще лучше выведет мокроту, потому что в нем настолько большое количество сапонинов, поэтому его не нужно кипятить. Ни в коем случае не заваривайте его горячей водой. Заливается истот сухой, холодной водой и настаивается. Именно потому, что нужно вывести вот эти наружу сапонины. Сапонины, они сами по себе являются веществами, которые способны вызывать такое пенное состояние. Сапонины, они вот являются как раз и в некоторых растениях, как мыльнянка. Они такие вот потрогаете, им как мыло чувствуется, вызывает пенистое такое состояние. И это вот способность ихняя и работает в качестве отхаркивающего свойства. Истот является прекрасным средством при лечении желудочно-кишечного тракта. В Тибете его используют для лечения желудка при язвах, при желудочно-кишечных воспалительных процессах, снимает боли в желудке, усиливает, кстати, аппетит, хорошо способствует перевариванию пищи. Вот когда есть метеоризмы, тяжести в животе, истот очень хорошо помогает. И также выводит токсины. Собираем истот вот в таком состоянии, когда он цветет. Но в сбор также идут у него корни. Корни являются хорошим, также отхаркивающим средством. Именно корни и обладают лекарственными свойствами в научной медицине, они и ценятся тем самым. Но само растение полностью собираем. Летом, в июне он зацветает, можно собирать само растение, а осенью копаем корни. Советую принимать людям, кто курит. Люди курящие, они очень часто кашляют. И истот можно пить очень долго, без всякого вреда организму. Для курильщиков можно приготовить такой настой: 2 столовых ложки сухой травы на стакан холодной воды. Настаивается в течение 10 часов. И принимается 3 раза в день. И хорошо вот снимает, когда вот есть спазм кашля. Вот хорошее желчегонное средство. Можно на нем также приготовить сироп. Тоже из травы можно сделать, но делается он как? Берется трава сухая, где-то столовая ложка на 150 мл воды. Настаивается в течение 12 часов. После эту воду можно развести с сахаром 1 к 1, и вот этот сироп принимать в качестве лечения кашля. Прям вот сиропчик пить.
И деткам можно абсолютно мягко выводит мокроту. Есть такие сапонины, которые вызывают даже, знаете, такой рвотный эффект. А эти сапонины способны выводить мягко мокроту, не раздражая сильно слизистую. Ну а всем, кому была полезна информация о лекарственном растении, которое мы сегодня собирали, истот обыкновенный тонколистный, поставьте пальчик вверх, будем благодарны. Всем до новых встреч. Пока!